Отец Александр, расскажите, пожалуйста, что для верян символизует понятие Святой Дух? Ответ это очень глубокий, очень таинственный. Он, Святая Церковь отвечает, что это есть Бог. Природа Бога, Отца и Сына и Святого Духа единая. Это есть Бог. Он, нельзя сказать, что Бог был э, когда-то без Отца. Без сына и без Святого Духа. Нет, правда. То есть Бог был всегда сыном и всегда был со Святым Духом. И вот, учитывая это все, мы вот поговорим о Святом Духе. Когда мы его видим? В первых строчках священного Писания мы слышим такие красивые слова, что Дух Божий нашавшийся над водой. То есть он сотворяя... Все, весь видимый и невидимый мир. Очень знаменательные слова самого Иисуса Христа: когда Господь перед вознесением Своим к Отцу Небесному, то есть перед Вознесением именно Божественно-человеческой плоти, мы знаем это, это основное вот и Своего Божества, когда Он возносился на сороковый день, Он перед этим сказал, что шедше научите все языки, крестящие их во имя Отца и Сына и Святого Духа. То есть мы уже видим здесь, что одинаковое, равное достоинство церковь определяет и равное достоинство в учении Отца, Сына и Святого Духа. И послание к Коринфянам апостол Павел говорит, что Дух Божий все проницает и глубины Божии. То есть это значит, что вот тот Дух Святой, который мы разным после День Святой Троицы, то откровение Святого Духа, то снизошествие Его на апостолов, это еще не просто такое символическое видение в огненных языках, а это еще вот и всеведение, то есть то, что необходимо было человеку знать о Боге. Дух Святой еще обладает всемогуществом. И вот это сказано в первом послании Коринфянам тоже, что одному человеку дается Духом Слово мудрости, другому Слово знания. Третьему дары исцеления тем же духом. Иному вера тем же духом. Вот мы видим, видите, как оно. Вот мы думаем, ищем, почему человек приходит в храм, почему он э, освещается, почему он немножечко что-то э, открывает для себя в жизни. Вот это благодаря Духу Святому. Он возрождает нас в новую жизнь. Как это сказано очень красиво у Иоанна Богослова. Он говорит, что если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие. Представьте, поэтому вот этот день, это понимание Святого Духа, вот очень дорого нам, потому что мы все крещались, мы все рождаемся, и у нас у всех есть надежда на ту таинственную для сегодняшнего жизни у нас, но реально верой и сердцем нами воспринимаемую жизнь будущую. И вот здесь Иоанн Басов так красиво сказал, что если кто не родится от воды и духа, тот не выйдет. Царство Божие. Господь сказал сам, что все, грехи, многие грехи вам простятся, но хулана Святого Духа не простится. Что здесь очень хотелось бы остановиться? Что есть хулана Святого Духа? Хулана Святого Духа – это первое, это упорное сопротивление церковному пониманию. И вот если церковь человек отвергает, даже пусть не ходит, но это не так страшно. Но если он начинает хулить церковь, если он начинает, знаете, говорить, да что мне сказала церковь, это уже становится как в хулу Святого Духа. И вот апостол Матфея Матфей, он говорит, что если, не, значит, если упорное противление истины, как хула на Святого Духа, не простится ни в 7 веки, ни в будущем. Мы видим, что это очень-очень ответственно для каждого из нас и каждый должен понимать, что еще все, что сюда относится. Вот очень часто мы слышим о самоубийцах. Вот это и есть один из видов хулы на Святого Духа. А почему? Потому что жизнь дана Богом нам, даром это дар наш, это, то есть дар Божий, но нам для того, чтобы и мы не имеем права посягать, как не на собственную жизнь, так и на жизнь чужих людей, потому что это тот дар, который освящен Богом. И Господь в свое время забирает человека, и не имеет права человек отчаиваться, расстраиваться, не дай Бог это делать, потому что есть множество благ, множество возможностей изменить свою жизнь, стать лучшим, стать сильнее, и вот помогает нам Дух Святой. Поэтому я вас очень прошу, тех людей, которым трудно немножко в жизни, не отчаивайтесь, всегда горячо молитесь, приходите на службу, Откроется вам, даст утешение, Господь. Он ради этого пришел, чтобы нам немножечко легче стало, чтобы мы почувствовались, облокотились на Него. Так трудно иногда бывает. И не на спереться. Когда Иисус Христос уходил, то ученики очень плакали. Они понимали, что теряют того, которого реально видят, того, который реально освещает, оберегает, помогает им. И вот Господь сказал такие знаменательные слова, что я ухожу. Но если я не уйду, не придет сюда Дух, Утешитель, который возвестит вам всю истину. А я ухожу, чтобы не спаслать вам. Духа Истины, который от Отца исходит. Здесь очень важная формулировка, очень важно объяснение Святого Духа, что Он предвечно исходит от Отца, но осуществляет свою функцию через Сына. Святой Дух особенно действует через таинство церковной жизни. Где они проявляют себя? В исповеди. Когда человек пришел и исповедуется, ему кажется, что он как бы стесняется, трудно, кажется, что вот еще один человек стоит возле него. Но это нужно не обращать на это внимание, потому что здесь особенный э, священник, он пере, передает дары Святого Духа на прощение, на благословение путешествия, на венчание, на крещение. Вот что осуществляется. Это когда-то у Господа спросили, Господи, ну как же быть людям вот? И вот он сказал такое знаменательное выражение. Он сказал: просите и дано вам будет, ищите и обрящите. «Толците, и отвертится вам». Вот так Господь вдохновил нас и всякому, вот Он сказал, что всякому Духом Святым будет подаваться по Его вере. По Его даже столице больше Господь дает, но только чтобы человек зажегся, чтобы он загорелся, к Богу обратился.